Я живу на даче Переделкине. Это недалеко от Москвы. Вместе со мною живет крохотный лилипут, мальчик-спальчик, которого зовут Бибигон. Откуда он пришел, я не знаю. Он говорит, будто он свалился с луны, но мы не слишком-то ему верим. И я, и мои внучки, Тата и Лена, мы все очень любим его. Да и как же, скажите, его не любить? Со всеми врагами готов он сразиться и никогда никого не боится. Он весел и ловок, он мал да удал. Другого такого я век не видал. Но если бы вы знали, какой он сорванец и проказник. Увидел сегодня калошу мою и потащил ее прямо к ручью. Того не заметил герой, что калоша была с дырой. Ой, спасите! Спасите! Тону! Тону! Сегодня 4 июня. Сегодня именины у скворца. Капитан,
и мне не страшен ураган. Вчера я был в Австралии, потом поехал далее. И возле мыса Барнаул убил 14 акул. А что же Брундуляк? Брундуляк затевает недоброе. Он стоит вон тут неподалеку под деревом и думает, как бы ему погубить Бибигона. Зачем ты строишь эту крепость? Я должен быть готов к войне с Брундуляком. С Синдюком? Брундуляком? Давай Брундуляком. Ой, там-то и дело, что он совсем не индюк. Да нет, он совсем не колдун. Он самый обыкновенный индюк. Нет, он колдун. Подобно мне, и он родился на Луне. И много лет за мной рыщет он во след и хочет превратить меня букашку или муравья. Но нет, коварный Брундуляк, со мной не справишься никак. Я шпагой доблестной моей всех заколдованных людей от злой погибели спасу. Ой, и голову тебе снесу. Но как мне объяснить ему, что хвастаться стыдно? Вот он сидел у меня на письменном столе и говорил: а мне ли могучих бояться зверей? Я всякого зверя сильней и храбрей. Ой, что случилось? Бибигон! Спасите! Помогите! Она его укусит! Ой. Скорей, Бибигон! Прячься! Теперь он всегда будет такой. Но если бы вы знали, какой безобразный, дрожащий и мокрый, и жалкий, и грязный. Я больше не буду. Ничего, мы черного любим его. И нам он, пожалуй, дороже теперь, когда он чернокожий, на милого негра похожий. Ура! Кавказу я скитался в
черном море искупался, море черное черно, все чернилами полно. Искупался я и разом стал, как уголь, черномазом. Ура! Ура! Значит так, по Кавказу я скитался, в Черном море искупался. Конечно, это не нравится мне. Я терпеть не могу хвостунов. Бибигон! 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 Отчего ты не спишь, Бибигон? Отчего на луну ты глядишь, Бибигон? Там, на луне, моя сестра. Она прекрасна и добра. Какое счастье было мне резвиться с ней на луне. Там у нее чудесный сад, где звезды словно виноград такими гроздьями висят, что поневоле на ходу нет-нет, да и сорвешь звезду. О, если б мог я поскорей на небеса вернуться к ней и с ней по Млечному пути как будто по полю пройти и погулять в ее саду, срывая звезды на ходу и, взявшись за руки, вдвоем слететь на землю в этот дом, к вам, в Переделкино сюда, и здесь остаться навсегда. Неужели это правда? Моя родная Цинцинелла сидит и плачет на луне. Уже давно она хотела на землю прилететь ко мне. Но стережет ее ужасный и огнедышащий дракон. Но ведь для этого тебе нужно лететь на луну. Полет состоится завтра. Признаться, я не поверил ему и даже посмеялся над ним. Но прошло несколько дней, и вот недавно, 7 июня, с Бибигоном случилось такое событие. Ура! Это мой самолет! Сейчас я отправлюсь в большой перелет! Прощайте! Прощайте! И нет Бибигона. Пропал он, исчез, как будто растаял средь синих небес. И домик его остается пустой, игрушечный домик, уютный такой, который своими руками ему смастерили мы сами. Теперь в этом домике кукла Аглая. Но кукла Аглая, она не живая, она не живая, в ней сердце не бьется, она не поет, не шалит, не смеется. Она ж Бибигуля, хоть он озорной, но он человечек, живой он, живой. И в небо глядят безутешные внучки, и за слезою, роняя слезу, все ждут, не увидят ли там возле тучки летящую к ним стрекозу. Скорее, скорее вернулся бы он, маленький наш Бибигон.
с кем ты в пути воевал? Вчера за черной тучей, моей рукой могучей, сражен и побежден дракон Каракакол. А сейчас я смертельно устал, с лютым недругом я воевал, и мне бы хотелось чуть-чуть там у окна отдохнуть. Тише, пускай отоспится, будить его нам не годится, про все свои подвиги нам завтра расскажет он сам. Ой, какая мышка! Это Цинцинелла, моя родная сестра. Ну, в мышку белую она злым колдуном превращена. И тот колдун мой лютый враг, индюк коварный Бурундуляк. Слышишь ты, старый злодей, готовься, я вызываю тебя на бой. Последний бой. Цинцинелла поселилась у нас вместе с братом в игрушечном домике. И, конечно, мы все постараемся, чтобы ей жилось хорошо и привольно. А когда наступит Новый год, я хорошенько упрячу своих крошечных друзей в карман моей теплой шубы, и мы пойдем в Кремль на елку. И воображаю, как будут рады и счастливы дети, когда увидят своими глазами живого Бибигона, его шпагу, его треугольную шляпу и услышат его задорную речь.